Здравствуйте, друзья! Хочется мне вспомнить один эпизод, который был, просто страшно сказать, в середине прошлого века, 61 год назад, но который, тем не менее, имеет очень тесное отношение к нашему сегодняшнему вечеру замечательному. Шло заседание литературного объединения Педагогического института Ленина, где сидели такие корифеи, как Висбор, Ада Якушева, другие фамилии, может, вам ничего не скажут, поверьте, что это были очень талантливые и замечательные люди. И шла читка по кругу стихов. И были первокурсники, которых еще никто не знал. И вот читали корифеи свои стихи, а надо сказать, что тогда было много штампов в этих стихах, и вдруг дело доходит до худенького, никому неизвестного человека, такой, я бы сказал, дальневосточной внешности. И он встает и читает, вот я просто храню 61 год эти стихи, как запомнил, так я сразу, вот я вам сейчас их прочту. 12 строчек. «Червивый гриб, кому ты нужен? Зачем ты мною обнаружен? Зачем вообще ты рос и лез из кожи вон позоря лес? Жарища, лень ногами двигать, в глазах темно, стучит в висках, а надо радоваться, прыгать, тебя во враге отыскав. Теперь мы новый гриб отыщем и вскроем. Вдруг он нездоров. Из-за тебя не веришь тысячам нормальных в сущности грибов. Прочел и сел. Все обалдели. Это было так не похоже на то, что культивировалось до сих пор в Педагогическом институте Ленина, что мы с Висбором посмотрели и одновременно с Юркой друг другу сказали, далеко пойдет. И я сейчас с удовольствием предоставляю вам моего давнего друга, великого барда Юлия Кимла. Да, я впервые здесь на вашем слете, и поэтому, тем более находясь на склоне заката, я привез такой некоторый песенный отчет. Он весь состоит из отборных избранных песен. Я, так сказать, прямо скажем, моя палитра богата. Но я поэтому постарался собрать песни, так сказать, разных красок. И вот всю эту палитру я сейчас перед вами раскрою. Начну я с песни, с которой последние несколько лет начинаю все свои выступления. Повторяю, находясь на склоне заката, я почувствовал, что я должен об этом что-то сказать. А тут на склоне заката, немножко раньше меня, оказался великий бард Александр Городницкий. Он 3 года назад вступил в клуб 80+. Это на него произвело очень сильное впечатление. Он отмечает, по-моему, это событие по сей день. И тогда эту дату весь прогрессивный мир встретил просто триумфально. Он в первый же месяц, это в марте, он дал, по-моему, 7 выступлений в Москве и в Петербурге. Потом приехал в Израиль, дал 11 концертов, потом еще. И везде был встречен со всем радушием и восторгом многочисленных его поклонников. В одном из этих концертов принял участие и я. Нас с ним объявили там так, патриархи бардовской песни.
Меня впервые назвали патриархом, это меня также потрясло, и я немедленно придумал песню о нас, о патриархах, стащив мелодию у юбиляра. Мы патриархи, нас внуки шлют по адресу. Мы недомерки и перестарки, что видно без анамнезу. Там где-то бабы гуляют лихо с каким-нибудь молодчиком, а у нас камни гуляют тихо по нашим мочеточникам, а у нас камни гуляют тихо по нашим мочеточникам. У вас богамы зимой и летом, детишки в Штатах учатся, а нам дойти бы до туалета, а дальше как получится, а нам дойти бы до туалету, а дальше как получится. Уже зубов-то во рту не видно, нога едва волочится, и даже как-то признаться стыдно, что помирать не хочется. Но скажем прямо, хотя и стыдно, что помирать не хочется, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома 100 грамм. Поскольку у меня отборных песен, не скажу, что уж очень много, но во всяком случае немало, а мне хочется их спеть все, поэтому я их буду петь немножко в таком сокращенном, что ли, виде. Я отобрал песни наиболее известные. И, значит, одна из них, одна из самых первых песен моих, которая превратилась в более-менее общеизвестную, возникла, когда я закончил свой педагогический институт и легкомысленно подписал договор распределения на Камчатку. Я пришел от самого себя в полный восторг и немедленно сочинил свою первую камчатскую песню, не имея ни малейшего представления о самой Камчатке. На далеком севере ходит рыба, кит, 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 а за ней на сейнере ходит рыба, кит. Но нет кита, но нет кита, но нет кита не видно. Ах, вот беда, ну вот беда, ну да чего ж обидно. Как-то ночкой черною вышел капитан Тан-Тан-Тан и в трубу подзорную ищет он кита. Нет кита, но нет кита, но нет кита не видно. Вот беда, ну вот беда, ну да чего ж обидно. Когда Юнга Дудочкин бросил в море лот, и на эту удочку клюнул кашалот. Так вот и кит, ну что за вид, ну только ребра видно. Какой худой такой, ну да чего ж обидно. Эх, в далеком севере ходит рыба, кит, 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 а за ней на сейнере ходят рыбаки. Но нет кита, ну нет кита, ну нет кита не видно. Ах, вот беда, ну вот беда, ну да чего ж обидно, ну да чего ж обидно. После этого я приехал на Камчатку, и там песни из меня посыпались, как горох из рога изобилия. Такое она на меня произвела впечатление.
И первая же песня была написана сочинена в чисто визборовском духе, настолько, что Визбор очень ее полюбил. И он любил ее не только слушать, но и напевать. Капитан Беринг открыл наш дикий берег. Что за чудо, капитан? И в этот берег дикий стучит волною тихий, ужасно тихий океан. Подо мной глубина 5 километров до дна, 5 километров и 25 акул. А волна до небес раскачала МРС, но никто из нас, никто не потонул. Если ты смелый, ходи да дело делай, а акулу позабудь. А если ты не смелый, ты тоже дело делай, тогда спокойно кончишь путь. Подо мной глубина 5 километров до дна, 5 километров и 25 акул. А волна до небес раскачала брест, но никто из нас, никто не потонул. Отслужив по договору 3 года на Камчатке, я вернулся, как там говорят, на материк, и через некоторое время оказался на берегу совсем другого моря, которое сильно отличалось от того, на берегу которого я провел 3 счастливейших, надо сказать, года. Это море, то Камчатское, называется Берингово, а тут я оказался на берегу Черного моря. И если все мои песенки, сочиненные там, на берегу сурового Беринга, отличаются такой вот суровой камчатской красотой, смягченной моей корейской улыбкой, то здесь я оказался, потому что море там суровое, пролетарское, могучее и так далее, а здесь, в разгар курортного сезона, море выглядело безмятежным и немножко развратным. И поэтому и песенка получилась безмятежная и чуточку аморальная. Чудное море, черное море, а этот блеск плюс плеск близкой волны, а мы окунулись раз в Черное море и оказались точно негры черны. О, это счастье разнузданной лени! Возьмите все, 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 все у меня, только оставьте мне капельку тени холодного пива и горячего дня. О, это пиво, о, эти вина, о, это ча-ча-ча-ча, шум в голове. Мы недовыпили и половину, ну, значит, остаток дотянем в Москве. О, это море, о, эти пляжи, передо мной зной, зной, зной да вода. А на самолете или в экипаже
Но ведь нельзя же не вернуться сюда. Я в институте сочинял все мои песенки как рыбу-кит. Очень, так сказать, не углубляясь в какое-то содержание, не достигая этого. Я сочинял эти песни легко, и они все были шуточные и никакого серьезного смысла не содержали. Среди этих песен были и, естественно, лирические. Я был человек влюбчив, пока не женился, и поэтому у меня был романс любовный на первом курсе написан, потом на третьем, и, наконец, на пятом возникла эта песенка, тоже вдохновленная любовью к прекрасной девушке по имени Оля. И я сочинил эту совершенно шуточную песню, не придавая никакого серьезного значения тем более художественного произведения. Вот эта песня. А губы окаянные, думы потаенные, ой, бестолковая любовь, головка забубенная, бестолковая любовь, головка забубенная. Все вы губы помните, все вы думы знаете, ой, да чего ж вы мое сердце этим огорчаете, ой, да чего ж вы мое сердце этим огорчаете. Позову я голубя, позову я сизого, ой, пошлет роличики письмо, и мы начнем все с изнова. Пошлет роличики письмо, и мы начнем все с изна. Начинаем с изного. Думы окаянные, думы потаенные, ой, бестолковая любовь, головка забубенная, бестолковая любовь, головка забубенная. Ой! Вот видите, вот живое подтверждение тому, что я сочинил народную песню. Да. Я спасибо вам за прекрасную поддержку, такую вокальную, хоровую. Я всех вас произвожу в звание народного хора имени Пятницкого. Все. Будет еще впереди еще одна песенка, если подпоете, будет, хотя я не уверен, что вы ее также знаете хорошо. Она тоже такая русская народная, хотя и скандинавская. И вот у этой песни, как вы, наверное, знаете, сложилась совершенно неожиданная для меня судьба. Я сочинил, как сказал Юрий Евгеньевич, страшно сказать, в середине прошлого века. Прошло 20 лет после того, как я сочинил, как вдруг
ее взяли в кинофильм «Пять вечеров», где ее поет Станислав Любшин голосом Сережи Никитина. Фильм получился превосходный, вместе с ним прославилась и эта песенка, настолько, что через пару лет в передаче «Кинопанорама» Игорь Скляр, помните такого артиста и одновременно звезду нашей эстрады, Игорь Скляр спел ее и объявил как русскую народную песню. Это был для меня величайший комплимент, которым я горжусь как орденом по сей день. Сочинял эти песенки и сочинял, и досочинялся до того, что меня стали приглашать в кино. И я стал сочинять песни для кино, потом и для театра. И на этом пути я познакомился с несколькими профессиональными композиторами. Имя одного из них уже звучало в программе Чебоксаровой и Быкова. Там даже прозвучало две песенки совместно с ним написанные. Я имею в виду Геннадия Гладкова. А еще я трудился довольно долго с Владимиром Дашкевичем. Продолжаем и сейчас, и дружить, и время от времени совместно трудиться. И я хочу сейчас спеть несколько песен, тем более ко мне подходили с просьбами не забыть. Ну, как тут забудешь? Несколько песен из «Бумбараша». Я обычно начинаю песню «Цыгана Левки». Эту роль и эту песню в фильме о Бумбараше исполняет незабвенный актер. Он, к сожалению, покинул нас несколько лет тому назад, Александр Хачинский, звезда ленинградского ТЮЗа, человек неотразимого обаяния и прекрасного актерского таланта. И этот талант он вкладывал и в свои сольные выступления. Он любил и подпеть под гитару, и сам сочинял музыку и стихи. Эту песню он часто вспоминал на своих встречах со зрителями. Песню молодого цыгана Левки из кинофильма «Бумбараш цыгана», который заблудился на дорогах гражданской войны. Как за меня матушка все просила Бога, все поклоны била, ой, целовала крест, а сыночку выпала дальняя дорога, ой, хлопоты бубновые, пиковый интерес. Журавль по небу летит, корабль по морю идет, а кто меня куда влекет по белу свету? И где награда для меня, и где засада на меня? Гуляй, солдатик, ищи ответу, журавль по небу летит. Ой, куда мне деться, дайте оглядеться. Впереди застава, сзади западня, белый да красный, и все такие разные, а голова у всех одна, да как и у меня. Журавль по небу летит, корабль по морю идет, а кто меня куда влекет по белу свету? И где награда для меня, и где засада на меня? Гуляй, солдатик, ищи ответу, журавль по небу летит. Где я только не был, чего я не отведал, березовую каш, крапиву лебеду, только вот на небе я ни разу не обедал. Ой, Господи, прости меня, я с этим обожду. Журавль по небу летит, корабль по морю идет, а кто меня куда влекет по белу свету? И где награда для меня, и где засада на меня? Гуляй, солдатик, ищи ответу, журавль по небу летит, корабль по морю идет, журавль по небу летит, корабль по морю идет, журавль по небу летит, корабль по морю идет. Бумбараш был принят публикой с большим удовольствием.
Это был сначала телефильм. И с ним произошла даже такая удивительная история. Его вдруг захотели ставить на сцене. Обычно все происходило наоборот. Какая-нибудь удачная постановка или спектакль затем экранизировались. А тут все произошло. Сначала был экран, а потом вдруг появилась сцена, и первым осуществил постановку на своей сцене уже специально написанную пьесу о Бумбараш со всеми песнями из фильма, знаменитый «Рижский тюз». Потом Бумбараш пошел триумфально по разным другим сценам, и время от времени ходит и сейчас. И вот в кино в Бумбараше, вы помните, действуют 3 политических силы: красные, белые и так называемые зеленые. В кино получили свою песню «Красные». Дрожи, буржуй, настал последний бой. Против тебя весь бедный класс поднялся. Он улыбнулся, засмеялся, все цепи разорвал и за свободу бьется, как герой. Ничего, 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 ничего. Сабля, пуля, штыки, все одно. Ты, родимая, да ты дождись меня, и я приду и тебе обойму. Если я не погибну в бою в тот тяжелый час за рабочий класс, за всю страну, мы победим, за нас весь шар земной, разрушим тюрьмы, всех богов разгоним. Мы новый мир построим, свободного труда и заживем коммунный мировой. Ничего, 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 ничего. Сабля, пуля, штыки, все одно. А ты, родимая, да ты дождись меня, и я приду и тебе обойму. Если я не погибну в бою в тот тяжелый час за рабочий класс, за всю страну. Ничего, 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 ничего. И таким образом в фильме свою отрядную песню имели только красные. Когда Бумбараш оказался на сцене Рижского тюза, свою песню получили белые офицеры. Все было коньяк и цыгане, и девки в ажурных чулках, а будет смерть и поругание, и ветром развеянный прах. Вперед, господа офицеры, умрем, коли так суждено, за Русь, царя и веру, хоть их уже нет никого. Кто будет поить вас, цыгане, кто девкам подарит белье, нам помирать мы присягали, и держим мы слово свое. Вперед, господа офицеры, умрем, коли так суждено, за Русь, царя и веру, хоть их уже нет никого. И вот только так называемые несчастные зеленые, зелеными назывались добровольные отряды самообороны, которые тогда возникали в различных деревнях и состояли главным образом из дезертиров, вернувшихся из Первой мировой войны, но прихватив с собой винтовочки. И они были просто жизненно необходимы, потому что власти менялись очень часто, и приходилось обороняться от всех, кто посягал на крестьянское имущество. И эти зеленые у нас в кино не имели песни, и получили они только в 1992 году, когда мы с Дашкевичем вернулись к этому сюжету, переписали его. И вот тут, так уже приспосабливая к новейшим временам, по всей прежним версиям Бумбараш
возвращался к красным, то есть приходил к красным, а здесь он бегал и от красных, и от белых, и от зеленых, а все за ним гонялись, и каждый тащил его в свои отряды. Окончилось все это ужасным братоубийственным боем, где погибли все. Этот бумбараш был поставлен на сцене театра-студии Табакова, и бумбараша там играл 18 лет бессменно, с неослабевающей самоотдачей, с полным самозабвением великий актер Евгений Миронов. Вот тут-то отчаянный отряд так называемых «зеленых» получил свою песню. Мы с Дашкевичем сочиняли ее, имея в виду махновцев. И у нас получилась такая махновская казачья песенка. Мы ее сочинили, имея в виду один неоспоримый факт. Махновцы, как известно, были изобретателями тачанки. Так вот, на своих первых тачанках спереди они писали «хрен уйдешь», а сзади они писали «хрен догонишь». Да. Эх, казак молодой, голова бедова, поскорей позабудь, что оставил дома. Впереди вольный шлях, удалая доля. А за нами на рысях, ветер гуляй поля. Эх, канатоп Воронеж, ядрёна вошь, хрен догонишь, хрен уйдешь. Эх, канатоп Воронеж, ядрёна вошь, хрен догонишь, хрен уйдешь. Красный флаг, белый стяг, Ленин или Врангель, а я вольный казак, тоже не архангел. И я стрельну, он стрельнет, вот и не обидно. А кому не повезет, сразу будет видно. Эх, канатоп Воронеж, ядрёна вошь, хрен догонишь, хрен уйдешь. Эх, канатоп Воронеж, ядрёна вошь, хрен догонишь, хрен уйдешь. Ты прощай, не грусти, милка дорогая, ждет меня впереди девочка другая. Глаз дурной, бровь дугой, голова бедова. Любушка моя, воля вольная, я с тобой до гроба. Эх, канатоп Воронеж, ядрёна вошь, хрен догонишь, хрен уйдешь. Эх, канатоп Воронеж, ядрёна вошь, хрен догонишь, хрен уйдешь. Вот так. Главная песня всех бумбарашей, театральных и киношных, но она возникла тогда еще в кино, появилась совершенно случайно. Она не была запланирована, в отличие от других песен, она не была запланирована в сценарии. И возникла, когда к Дашкевичу ко мне подошел актер таганский Юра Смирнов, играющий в фильме «Бандита Гаврилу», и сказал: ребят, напишите для моего мерзавца что-нибудь хорошее. Мне хочется, чтобы зритель, если не полюбил бы, но хотя бы немножко его пожалел. Что-нибудь такое человеческое для бандита моего. Значит, и мы тоже с Дашкевичем очень быстро придумали песню о конях для «Бандита Гаврилы». Юра Смирнов, прекрасный актер, абсолютный слухач, абсолютный музыкальный слух у него, прекрасный лирический баритон, мгновенно выучил песню, счастливый, пошел было к себе, но тот по дороге ему повстречался Золотухин, играющий главную роль бумбараша. Он попросил исполнить эту песню, Юра в восторге ее исполнил, а ее учить нечего, там 3 ноты всего, 3,5. И наш бумбараш послушал, сказал: для бандита это слишком жирно. И хотя уже имел 3 песни, собака такая, забрал и эту у бандита,
И тем не менее поступил правильно, потому что песенка получилась на весь фильм, обо всем и для всех его персонажей. И поэтому действительно для бандита это было жирно. Ну, так что бандит Гаврила так и остался мерзавцем, а для Бумбараша специально построили сеновальчик. Съемки уже заканчивались, так вот пришлось специальный сеновальчик, и там Бумбараш улегся и запел. Ходят кони над рекою, ищут кони водопою, к речке не идут, больно берег крут. Ни ложбиночки пологой, ни тропиночки убогая. Как же коням быть? Кони хочут пить. А вот и прыгнул конь буланой, да с этой кручи окаянная синяя река, больно глубока. Ходят кони над рекою, ищут кони водопою. Естественно, не могу я пройти мимо и второго своего друга и соратника по кинопесням, о нем уже говорилось, мимо Геннадия Игоревича. У нас с ним тоже есть несколько работ, вот две из них вы уже слышали. Я спою еще несколько совместных наших сочинений и начну с блистательного фильма Марка Захарова «Обыкновенное чудо». Две песни о любви прямо противоположного свойства. Я имею в виду не любовь, а жанр песни. Первая нежная. Да. Это дуэт Эмиля и Эмилии. Их роли исполняет в фильме Юрий Соломин и Катерина Васильева. Поскольку у них хороший слух, но никакого голоса, то их озвучивали профессиональные певцы. Ах, сударыня, вы верно согласитесь, что погода хороша, как никогда. Вот что, сударь, я скажу, я и правда нахожу, что погода не такая, как всегда. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ах, сударыня, скажите, отчего же этот вечер удивительный такой? Право, сударь, может быть, это трудно объяснить, но, наверное, потому что вы со мной. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ах, сударыня, когда мы с вами вместе, все цветочки расцветают на лугу. Я скажу вам, сударь мой, мне бы надо бы домой, но цветочки я обидеть не могу. Как приятно и забавно, что я очень нравлюсь вам. Ну, а вы мне и подавно, вот и славно. Трам-пам-пам.
И вторая песня о любви совершенно другого свойства. Это песня циника, злодея и подлеца, министра-администратора. И песня у него циничная и подлая. Хотя про любовь. Эту песню, эту роль в фильме, как вы помните, блистательно исполняет незабвенный Андрей Александрович Миронов. Хорошо, когда женщина есть, леди-дама, сеньора Фемина. И для женщины главная честь, когда есть у нее рядом мужчина. Так везде, а тем более здесь, где природа дика и невидна. А бабочка крылышками бяк-бяк-бяк-бяк, а за ней воробушек прыг-прыг-прыг-прыг. Он ее голубушку шмяк-шмяк-шмяк-шмяк, ам-ням-ням-ням, да и шмык-шмык-шмык-шмык-шмык-шмык-шмык, ам-ням-ням, шмык-шмык-шмык. Вы мой ангел, ты мой идеал, моя звездочка, я гадка рыбка. Зубки жемчуг, а губки коралл, хороши также грудь и улыбка. Я таких никогда не встречал, пусть исправится эта ошибка. Бабочка крылышками бяк-бяк-бяк-бяк, а за ней воробушек прыг-прыг-прыг-прыг. Он ее голубушку шмяк-шмяк-шмяк-шмяк, ам-ням-ням-ням, да и шмык-шмык-шмык-шмык, ам-ням-ням, прыг-прыг-прыг, бяк-бяк-бяк. Спасибо. Еще несколько злодейских песен, но я начну с такой. Это моя одна из самых первых театральных песен, когда я начал сочинять для театра. Но мой первый театр был театр самодеятельный, тот камчатский, школьный, клубный. И я туда сочинял песни для сцены. Это были первые мои шаги по направлению к сцене профессиональной, на которой я тружусь, для которой я тружусь последние 40 лет. А тогда начиналось на Камчатке. И вот одна из песен, сочиненная специально для камчатской художественной самодеятельности. Мои актеры, старшеклассники вечерней дневной школы переодевались в пиратов и устраивали чудовищную пляску, распевая эту уголовную пиратскую песню. По бушующим морям мы гуляем здесь и там, и никто нас не зовет в гости. А-ха-ха-ха. А над нами черный флаг, а на флаге белый знак, человеческий костяк, кости. А-ха-ха-ха. По бушующим морям, воля нашим кораблям, все, что море дарит нам, делим пополам. А море шлет нам весь торговый флот, и флот голландский, и флот гешпанский. За все добро, за мех и серебро, за полотно жик под ребро. После абордажа мы берем стаканы, все и даже стража пьют 4 дня запоем дикий ром Ямайки, виски Сан-Франциско, бренди из Сантьяго, крови до стогня. И если вдруг иссякнет наш сундук, мы снова рыщем, добычу ищем. На целый свет для нас закону нет, а за Сибет один ответ. Пуля капитану, петля атаману, а остальной команде камень привязать и в воду. А пока мы живы, ищем мы наживы, а на то, что будет, трижды наплевать. Фу! По бушующим морям, воля нашим кораблям, все, что море дарит нам, делим пополам. Охо! Это морские разбойники, а сейчас прозвучит песня скандинавских разбойников.
Я ее сочинял для сказки «Снежная королева», и там, помните, Герда попадает в плен лесным разбойникам. Какие же разбойники без песни? Конечно, нужно было им сочинить песню, и я ее сочинил, и она у меня получилась с сильным русским народным оттенком, но я руководствовался здесь следующей исторической справкой. Оказывается, древние русичи очень дружили с древними скандинавичами, и те, и другие взаимно обогащали свою культуру. Культуру во всех смыслах, культуру грабежа, культуру войны, культуру государственного управления и в том числе художественную культуру. Поэтому скандинавская разбойная песня у меня очень выглядит, особенно в припеве, как русская народная. Я ее сочинял, имея в виду сводный хор Министерства внутренних дел с Кобзоном в роли запевалы. Для того, чтобы народ не сомневался, что это скандинавская все-таки песня, я там в конце дописал некоторый хвостик, который снимает все сомнения на этот счет. Эй, прохожий, погоди, постой, проезжий, ну-ка денежку гони, не будь невежей, ради нас не пожалей, ни сапог, ни платья, ничего нет тяжелей нашего занятия. То не конь вороной проскакал стороной, то не коршун по небу плывет, то разбойник лесной точит ножик стальной и народную песню поет. Целый день сиди в кусту при большой дороге, дрожь в коленках, сушь во рту, тюрьма в итоге. Рви подметки, падай с ног, ползай по болотам, так что я, твой кошелек честно заработал. То не конь вороной проскакал стороной, то не коршун по небу плывет. Вот тут Кобзон выходит вперед. То разбойник лесной точит ножик стальной и про родину что-то поет. Едут по полю варяги, ой да удалые скандинавы, ой да финны, шведы и норвежцы, там еще карелы и датчане. Эх, больше скандинавов я не знаю, потому заканчиваю петь. Спасибо. Итак, подражание Вертинскому, искренний мой, я бы сказал, исповедальный романс, который был сочинен под впечатлением лета, проведенного с моими внуками. И называется откровенно «Я старый дедушка». Я старый дедушка, со мной скучают внуки. Я не могу играть ни в штандер, ни в лапту. Пока я мяч беру в трясущиеся руки, как от меня уже все внуки за версту. Я старый дедушка, я рос при патефоне. Я знал Вертинского, любил у них бывать. Ни на айпаде и ни на айфоне я не умею монстров убивать. Я старый дедушка, живу в полубреду я, глотая горькие пилюли и дрожжи.
Если спросите, который час, дедуля, в ответ услышьте: спасибо, я уже. Я старый дедушка, я не смеюсь, я щерюсь, и десен розовых при этом не таю. Но, вставив к празднику свою вставную челюсть, в любое зеркало бестрепетно смотрю. Негаданно, нечаянно пришла пора дороги дальней. Давай, дружок, отчаливай, канат отвязывай причальный. Гудит Нордос, не видно звезд, угрюмые небеса. И все ж, друзья, не поминайте, лихом поднимаю паруса. И все ж, друзья, не поминайте, лихом поднимаю паруса. Фантастика, романтика, наверное, в этом виновата. Антарктика, Атлантика, зовут ребят куда-то. Гудит Нордос, не видно звезд, угрюмые небеса. И все ж, друзья, не поминайте, лихом поднимаю паруса. Подумай, друг, а может быть, не стоит море торопиться. На берегу спокойней жить, чего на месте не сидится. Смотри, какой гудит прибой, угрюмые небеса. И все ж, друзья, не поминайте, лихом поднимаю паруса. И все ж, друзья, не поминайте, лихом поднимаю паруса. Спасибо, до свидания.